поклевка. Маленькая такая. О! Блин. Фига себе. Блин, вот она, третий раз клюнула. Видел ее. Неужели форель может 3 раза подряд клевать? Есть. Так, подожди. Спокойно. Сейчас я тебя отпущу. Где мой телефон? Ну подожди ты. Очень хорошо. Так. Сейчас, подожди. У меня специально есть плоскогубцы, чтобы тебя, не трогая, с крючка скинуть. Опа. Так. Ну. Давай. Опа. Иди. Так. Уже одна есть. Уже хорошо. Еще одна. Ой, ух ты, какая красивая. Дай-ка я тебя при свете сфотографирую. Чтоб-то на солнце хорошо получилось. Вот. Отлично.
Сейчас я тебя осторожно отпущу. Подожди. Еще бы комары так сильно не задалбливали. Так. Оп. Твою ж дивизию. Убежала. Но сегодня бьешь кого-то пенька. Подожди. Подожди. Секундочку. Сейчас тебя я отпущу. Так. Быстренько. Все, ушла. Хорошая. Из-под коряги. Из-под коряги где-то там вылезла. Ну. Сейчас отпущу тебя. Не беспокойся. Сейчас отпущу. Так. Подожди. Подожди. Подожди секундочку. Да елки ты моталки, а. Настало время свободы. Давай тебе. Хопа. Подожди. Оп. Блин, придется руками все-таки взять. Все. Ушла. Так, ну что же, я обрыбил даже самый нерыбный воблер. Фу, воблер блеснул. Который до этого ни разу не мог использовать по назначению.